Ну и все, пизда Фейму. Оппозиция, он тут один. Мир решает вместо того, чтобы помочь с КТ. А, там флит с КТ был. О, хорошо, флит. Но нет инфы. Бля, ну чё Джеймс столько раз промахивается? Бля, ну заебал. Слишком много мажет Джейм, блядь. Ну как выиграть, когда у тебя авапер нахуй ничего сделать не может, блядь?